Ты же образ, пусть сложен из праха, но в тебе видны черты Творца. Пусть с крестом в заплатанной рубахе, но неси до самого конца. Пусть ворован каждый вдох свободы, век короток, и в конце лишь прах. Будь достоин, ты, венец природы, словом на запекшихся губах. Шаг за шагом, в счастье и в обиде, вдох и выдох, и еще шажок. Это шанс, он недослужен, выдан. Этот город, этот краткий срок,